Ну что ж, всем привет, дорогие друзья, с вами Дэдкилл, ну я. Сейчас не буду пока продолжать игру в Майнкрафт, я просто проведу некий такой туториалчик по 3 туториалчикам. Там, короче, надо будет нам поменять картинку моджинг, там еще кое-что. Ну, что ж, начнем. Начну, пожалуйста, пожалуй, пожалуйста, с картинки моджинг. Ладно, так, версию. На версии Forge открыть с помощью это на моей сборке. Да. Затем мы заходим в папку Assets, Minecraft и Textures. Дальше я тут искал. То есть говоря, мы тут должны найти папку Title. Inventory. Friends. Вот, Title. И тут у нас есть две папки. Вот эти вот два файлика. Сначала мы должны вот, как сказать, можем перекинуть вот сюда. Ну вот, вы, короче, перекинули. И тут ищите изменить. Вот. После того, как у вас запустилась эта хрень, вы просто можете тут сделать, на самом деле, все, что захотите. Даже изменить размер. Вот. Ну, например, не знаю. Возьму заливалку и залью, например, не знаю, вот это, вот так, это вот так. Не знаю, вы это можете точно так же залить, чтобы прикольно как-то уж было, чтобы при запуске Майнкрафта не было так скучно, что ли. Вот. Ну, допустим, вы сделали вот так, что ли. Вот, и дальше, что берем, мы просто захотим это, например, закрыть, чтобы что-то у меня какой-то. Допустим, мы хотим закрыть. Вот, значит, мы закрываем, нажимаем сохранить. У нас файлик изменился. Дальше мы удаляем, тут у меня почему-то появляется постоянно, моджинг удаляем. Дальше мы что делаем? Мы просто берем вот этот вот файлик, его перекидываем сюда, идем. Сейчас с моджингом мы разобрались. Дальше, что значит, что? Вот, да, народ, это папка, это папочка. Тут вы можете изменить на все, что захотите. Например, серый не подойдет. Например, М изменить на так. Что-то не идет. Окей, ну, короче, вы, надеюсь, меня поняли. То, что можно сделать так. Вот, что она делала. Мне кажется, там весь Майнкрафт после этого скрашится. Ну, окей. Что же можно с этим делать? Ну, тут можно, в принципе, сделать все, что захотите. Вот. Допустим, так. Блин, вы это даже можете открыть фотошопом. Но, к сожалению, у меня нет фотошопа. Так что я просто не буду это делать. Да, не буду. Мне не получается так рисовать вот так вот. Оп. Фух, надеюсь. Так, ну окей, жалко то, что это не фотошоп. Сейчас я бы мог бы это контур, короче, все очень классно. Так, я не знаю. И ничего не получилось. Попробуем-ка. Сепарапап. Нет. Не идет. Так-то не идет. Ну, и. О, точно, у меня же есть ластик. И толщина ластика не такая сойдет. Майнкрафт. Пускай она будет. Блин, черт.
Не получается у меня, не получается. Так. Делаем так, стоп. Блин, мне еще 10 минут осталось снимать, надо все быстренько все сделать. Майнк, все, пускай у меня будет майнк. Майнк. Давай. Давай, да, блин, давай. Окей. Допустим, я еще уберу мою. Да? Сейчас уберу аккуратненько на. И уберу остальные битвы. И, допустим, мы оставили ек, да? Оставили ек, тут мы еще можем написать какаши. Ну, тут как бы все уже изменили. Достаточно, я думаю. Закрываем, сохраняем. И берем этот моджинг сюда. Стоп. Да. Так, дальше мы удаляем этот файл, чтобы у нас получилась очень классная штука. Мы просто берем вот этот вот файлик, блин, что я сделал? Закидываем его сюда, нажимаем ОК. И еще поменяем скин. Быстро. Просто мигом просто меняем скин. Зачем я вообще закрыл файл? Блин, я вообще сейчас так тороплюсь. Потому что мне осталось всего лишь несколько минут снимать. Вот папку Access, Minecraft, Textures. Ничего. Вот. Into TKP. Дальше мы включим Стив. Папку со Стивом. Удаляем ее. Удалить файл. Быстро удаляем файл. Так, все, дальше мы просто перемотаем немножко вниз. И трахнем этот файлик сюда. Нажимаем ОК. Это просто новое место. И дальше мы быстренько. Вообще это быстро. Мы должны быстренько запустить Майнкрафт. Очень быстро. Пожалуйста, поскорее Майнкрафт запускайся. Так, вот уже мой ник. Напиши ник. Будет мой ник. Ник под названием «Напиши ник». Да. Клиент сделал краб. Ждем. Вот он не запустился. Вот, видите, вернее. Вот. Это моя, вы какаши. Это майский моджинг. И сейчас после того, как у нас запустится Майнкрафт, будет, собственно говоря, вот этот вот файлик. Да. Так, ждем. Такс. Ждем. Сколько же мне еще ждать? Та-та-та. Блин. Ну что-то долго. Ничего себе. Пипец, короче, вообще пипец. Давай. Вот, да. Вот. Ну какая века. Вот. Дальше мы быстренько проверяем наш скин. Да, народ, я со сборкой уложился. Все-таки, да, уложился. Вообще, пипец, как я уложился. Я ее так сильно искал. Так сильно. Не поверите. Да, если у вас есть фотошоп, то вы можете спокойненько обновить свой моджинг. Вот, чтобы, наверное, вы здесь на скинстве прямого прифера. Да. Вот он, скин Грифера. Самый настоящий скин Грифера. Лагает ужасно. О, только посмотрите, что у меня на шляпке. Crazy Griffer. Окей, что тут у нас еще есть? Порталган. Вводим порталган.
О, какие-то пушечки. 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 Стоп. Не говорите мне то, что тут нету ноутона мытымся. Кажется, вот это. Сейчас кто-то у меня зовет там арбалетиком пару. Да? Ух. Ох, арбалетик выглядит. Вау. Лол. Я самый настоящий лол. Отпусти меня, граф. Помогите, спасибо. Народ, я, кажется, реально добавил свою звук. Эти моды. Ну, окей, в любом случае. Сборка будет обновляться. И еще раз обновляться. Фак! Что за звуки? Я чуть не обкатался. Ни хрена себе. Народ, я серьезно чуть не обосрался. Головой махаешь. Блин, это было реально страхово. Страхово, еще раз страхово. Блин, мне уже скоро заканчивается. Ну ничего, немножко выпьем пивка. Буль. И да, мы быстрее. Так, стоп. Кроватка. Ей, кроватка. Телепортируй меня в мир. Другой, небесный. Ждем. Что это за мир? Скажи. О, вау. Не кажется ли этот мир лучше рая? Да, супер. Супер. Какие-то бомбы у нас есть. Посмотрим. Летаем. Летушки. Блин, вот все-таки реально, был бы у меня нотонометрус. Чтобы обошлось. Так-то бы я бы... Стоп, кажется ли я вижу подарок? Надо посмотреть. Что это такое? Оно даже не открывается. Вау, ну этот мир реально такой классненький, что ли. Губки растут. Так, что зачем их включил? Рейс минимап. Мапня. Слава богу, то, что почти не лагает. Да. Что у нас такое? Типа камень, да? Типа камень, да? Типа камень, да? Типа камень, да? О, стоп, да что-то у меня shift не работает. Да. Это что, типа камень, да? Типа камень. Да, это что, типа камень, да? Тимати. What? Тут еще есть этот. Как вы видите сейчас на своих экранах. Этот мод. Да, супер. Вообще. О, да. Да, народ, нам уже через 1 минуту заканчивать. Вот так вот. Курятин, чё тебе кранты? Я знаю. Ты чё, на меня, да? Чё, шали на меня? Хочешь Спарту, а? Где она? Ну что, в Спарту попала? Уи! Это же просто рай. Одно железо. Давление. Уи! Ну что ж, я думаю, мне пора прощаться.